Здравствуйте, подписчики и гости моего канала. В этом видео мы будем делать обзор предварительной горелки биокамина. Вот она. В данном видео я расскажу про нее. Это вот такая труба из нержавеющей стали. По краям заглушена, обварена. И профрезерована вот эта лыска. Вот. Толщина стеночки этой трубы 8-9 миллиметров. Заглушки миллиметров 5. Были выточены, обварены, и сварка тоже проточна. С этой стороны. Потом возьму болгарочку и полирну ее, чтобы блестело как зеркало. Вот в это место забью ватой плотненько и закрою это все дело декоративной решеткой. В биокамин заливается биотопливо на основе спирта. Когда он горит, нет ни запаха, ни дыма. И от него идет хорошее тепло. Можно обогревать небольшую комнатку, небольшое помещение. Но это как бы дополнительно. Вот. Что еще хочу сказать. Смотрите продолжение. Продолжение будет. Буду делать нишу для биокамина. Покажу, как он работает. У меня уже есть один, то есть делал один биокамин, подарочный вариант был, весь блестючий, красивый. Уже пробовал, он у меня здесь вот в этой кухонке работал, было очень жарко, открывал форточки, чтобы проветрить. Да, когда он горит, нужно немного приоткрывать форточки, потому что это огонь, сжигает кислород. В то же время надо быть очень осторожным и размещать в те места, где, чтобы огонь не мог разгореться по стенам, по обоям. Это очень опасная вещь, но если соблюдать все требования безопасности, то это даже очень красивая вещь, очень уютная. Вот. Спасибо тем, кто на меня подписался. Ставьте лайки. Подписывайтесь, кто еще не успел. Видео будут продолжаться. Вот. Спасибо тем, кто подписался из нашего любимого хобби. Вот. Что еще хочу сказать? Да, в принципе, все. Смотрите, ставьте лайки, подписывайтесь. Видео будет продолжаться. 2-я и 3-я серия будет в нем. Смотрите.